Салют! Поголосуем немножко в нашей рубрике «Все о свадьбе. Россия» с ведущим Александром Архиповым. Я приветствую всех и еще раз объясняю, что я буду сегодня говорить о какой-то теме, задам вам вопрос, вы напишите комментарии под этим видео, ну и, конечно же, ответы и итоги будут в Инстаграме, в моем профиле. В общем, сегодня тема такая. 3 прикольные суеверия, приметы на разную тематику. Первая такая. На свадьбе гости обязательно должны чихать. Ну, с одной стороны, как бы прикольно, ничего страшного, но чихнул, значит, типа, хорошая семейной жизни. Но с другой стороны, не задан ни темп чиха, ни последовательность, ни чистота. Мне кажется, это просто какая-то ерунда. Вторая тема – это четное количество гостей на свадьбе. Если это так, то брак, к сожалению, обречен на фиаско. Ну, на самом деле, из этого можно легко выйти. Например, можно не пускать того, кто опоздал. Или, например, провести конкурс, кто должен уйти первым. Но на самом деле, думайте сами, решайте сами, я в эту примету все равно не верю. И, наконец, третье. Жениху очень не повезло, если его возлюбленная решила провернуть следующее дельце. Она спрятала ложку, которой он ел на своей свадьбе, и накормила его с этой ложки на 3-й, 5-й, 9-й и 40-й день, и еще годовщину, первую годовщину после свадьбы. И тогда это будет вечный брак. Вечный брак. Вечный брак. Абсолютно верно! Ведь от такой жены фиг сбежишь. И вопрос будет такой, как вы считаете, насколько вот эти все заморочки насчет примет и суеверий могут навредить праздничному настроению? Напишите, пожалуйста, об этом в комментариях. Я буду рад, если вы подпишетесь на канал, поставите лайк и зайдете в мой профиль Инстаграм, в котором будут результаты нашего голосования. Увидимся! Блокада Колобродо!